Храни вас Господь! Сегодня в майском выпуске программы «Воскресенье» мы расскажем вам о двунодесятом празднике Вознесения Господнем, который из века в век празднуется в Сороковой День Пасхи, а также об одном из главных церковных праздников Пятидесятницы, называемой Днем Святой Троицы. Ответим на ваши вопросы и познакомим с новинками православной литературы. Дорогой день по воскресенье Иисуса Христа Господь вознесся на небо. Этот день всегда приходится на четверг шестой пасхальной недели. В Евангелии и Деянии святых апостолов сказано о том, что Спаситель вывел учеников из Иерусалима на Илеонскую гору и, благословляя их, стал возноситься на небо, пока не исчез в облаке. Эта обращенность к воскресшему и вознесшемуся Господу изображается на всех иконах, посвященных этому величайшему событию. Иконография этого праздника достаточно древняя, уже Некоторые иконы мы встречаем в третьем, 4 четвертом веке, но вот традиционная православная иконография установилась только в XI веке. Икона изображает достаточно точно сам праздник, само событие. То есть Христос находится в верхней части иконы на небе в ореоле света. Ну вот, к сожалению, здесь у нас икона западного типа можно сказать, католическая, где изображено такое живописное вознесение Христа. Если вы посмотрите на икону православную, которая также есть в нашем храме, в храме Серафима Саровского, то увидите именно православное изображение, где Христос изображен в сфере, которая изображает его божественную славу. То есть он уже прославился, он достиг вот этого просветления и соединился Божество в нем воссияло, и он возносится к Отцу, чтобы быть судьей каждому из людей. А внизу стоят апостолы. И Престая Богородица. Изображение Престой Богородицы, оно также есть на самых древних иконах. Единственное, что, конечно, они не упоминаются в Евангелиях, но логика события и ну, психология да, происходящего предполагает, что Божья Матерь, конечно, пошла провожать своего сына. Поскольку, да, духовно они соединены, он никуда не уходит из церкви, но физически он от нас уходит, да, он возносится и Божья Матерь, но какое-то время с ним расстается до момента своей смерти. И вот поэтому присутствие на этой иконе вполне объяснимо и разумно. А также на иконе изображается одно лицо, которое там, конечно, не присутствовало. Это апостол Павел. То есть по две стороны от Божьей Матери стоят два апостола. На иконе это хорошо видно. Это Петр и Павел их можно тоже по иконографии хорошо различить. Павел, он всегда изображается на иконах лысый, с длинной такой бородой. Понятно, что Павел в тот момент еще не был учеником Христа, он был гонителем христиан, еще молодым достаточно человеком. Но поскольку он стал одним из величайших апостолов, учителей церкви, то иконописы стали его изображать на этой иконе. То есть это вот тоже такое допущение, которое, тем не менее, символизирует объединение всей церкви в этот момент. Опять же, благословение получают не только те апостолы, которые присутствовали на этой горе в описываемом событии, но и каждый ученик Христов, каждый его последователь, как апостол Павел. В древности с этим праздником соединялся и другой праздник Пятидесятницы, то есть Сошествие Духа Святаго на апостолов. Два праздника отмечались в один день, то есть по традиции вначале совершалась служба в вознесении Господня, а потом вечером совершалось уже воспоминание Сошествия Духа Святаго на апостолов. Но с VI века эти праздники были разделены, все-таки опять же евангельская хронология указывает на Сошествие Духа Святаго на 50-й день после Пасхи. И Христиане решили, что все-таки нужно эти праздники разделить и отмечать по евангельской хронологии в соответствии с ней. И икона, так получилось, что икона древняя, икона 4 века, которая совмещала два этих праздника, то есть там было изображение Вознесения, и над каждым из учеников изображался огонек пламени, как символ сходящего на него Духа Святаго. Потом эта икона была ну, разделена написании и нижняя часть стала праздником Пятидесятницы, верхняя часть как бы сохранилась и стала праздником Вознесения Господня. Но и в дальнейшем, приблизительно уже к XIV веку, несколько позже, может даже икона потихоньку, потихоньку изменялась и приобрела уже современный вид. Икона Пятидесятницы также есть в нашем храме, поскольку день Пятидесятницы проявляется Третье Лицо Божие, Дух Святой. Он снисходит на учеников и тем самым завершается дом строительства Божие. То есть если смотреть священное писание, то вначале Бог создает землю, создает людей, Бог Отец. Сын приходит, чтобы этих людей спасти, и Дух Святой как бы завершает действие Троицы, дает свои дары всем последователям Христа, для того, чтобы они жили в, этой, в новой церкви и через это получали спасение. То есть Дух Святой, он дает нам определенные дары. Это дар священства, дар нашего учительства, то, что мы должны и учить, и сами учиться, должны проповедовать. То есть это и дар языков, который был у апостолов, которые не знали, наверное, многих языков в Римской империи, но чудесным образом эти языки познали через дар Духа Святого. Они смогли пойти к язычникам, к людям, не знающим еврейского языка, может даже латыни не знающим и греческого того времени. И тем не менее, они с ними говорили, и люди их понимали. То есть это было необходимо для проповеди. Дары, на самом деле, многоразличны. То есть это и дар целительства, и ну, много, так скажем, одним словом. И поэтому еще этот день называется Днем Престой Троицы. То есть дух Святой сошел, и вся Троица явилась в этом мире. То есть Отец, Сын и Святой Дух. И поэтому еще одно из изображений этого праздника — это Троица. Вот здесь у нас есть традиционная икона Троицы, рублевская Троица, где изображены символически вот эти три лица: это Сын, Отец, Сын и Святой Дух. Конечно, это отсылка к Ветхому Завету, когда Аврааму про Отцу пришли. Ангелы, ну, символизируя, опять же, Бога, и э, он сделал для них трапезу и общался с ними, э, как бы обращаясь э, со своей просьбой, понятно, что у него было, э, как бы в ожидании сына, что он долго не мог э, получить наследника, жена была бесплодна, и вот троица, явившаяся ему, обещала, что у него родится наследник, тоже чудесное событие Ветхого Завета. И вот этот образ Престой Троицы, символический образ, он перешел в православную русскую церковь. Вот такого его изобразил Андрей Рублев. И если мы присмотримся, как бы отсечем изображение двух крайних ангелов, то в центре получится изображение чаши. Это символизирует то, что в центре находится у нас сын, который приносит себя в жертву, чашу, из которой мы все причащаемся. Собственно, он как раз этот центральный ангел благословляет чашу э, с жертвой, которую он и приносит. Вообще, если говорить о символах на этой иконе, э, есть такая загадка, вот кто из э, лиц строится, где изображен. Э, дело в том, что каждому из них соответствует определенный символ. Для отца это символ скалы, то есть твердого основания, он создает вселенную, он створит мир. Бог творец, поэтому ему соответствует скала. А сыну соответствует древо. Ну, в первую очередь, как крест, на котором он был распят, и как начаток новой жизни. То есть умирает старое, и рождается что-то новое. То есть побег, который, через который мы обретаем новую жизнь. Ну, и Духу Святому соответствует изображение некого здания, как говорят иконописцы, храмина. То есть он основал церковь, и поэтому его символ вот это строение, что он созиждет, он на самом деле строит новый организм, новую жизнь на этой земле. То есть Христос нам пришел, возвестил это, а Дух Святой помогает нам укрепить это в себе и создавать новую церковь. А вот эти праздники, Пасха, следующее за ним Вознесение и Пятидесятница, с Духа Святого, они перемещаются, то есть они зависят от Дня Пасхи. И, конечно, они ну, как бы завершают вот эту историческую цепочку нашего спасения. То есть Рождество начинает, можно сказать, благовещение начинает, когда Божьей Матери возвестили о рождении от нее Спасителя. Потом Христос рождается, живет с людьми в течение 33 лет, чуть больше. И потом вот, Пасха, Крестная Смерть, Вознесение и сошествие Духа Стага завершает завершают его труд на земле для строительства нашей Церкви. В одном из своих посланий апостол Павел говорит, «Плод же Духа – любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера, кроткость, воздержание. И Священное Писание указывает на то, что Святой Дух дается нам, чтобы привести нас ко Христу, приобщить к новой жизни во Христе и помогает нам пребывать во Христе». Сегодня в рубрике «О вере и безверии» вопрос от телезрителей нашей программы звучит так. Скажите, правда ли, что в 45 году 9 мая совпало с православной Пасхой? И действительно, что в Великую Отечественную в Россию началось возрождение православия? 9 мая 1945 года – это была светлая седмица, то есть сразу практически после Пасхи. Так, видимо, Господь промыслительно устроил, что Пасха в 1945 году выпала на 6 мая память великомученика Георгия Победоносца. Многие священники участвовали в Великой Отечественной войне и на фронте, например, будущий патриарх Пимен. Например, мы знаем у патриарха Алексея II, который тогда был ребенком, отец был священником на оккупированной территории, помогал, то есть ему дозволили окормлять военнопленных в концлагерях. И если находили детей священников, то их отпускали. И вот были, было несколько случаев, когда я не знаю, там какие документы надо было представить, или просто слова было достаточно. Некоторые дети, несколько детей было освобождено. Один из них, протеерей, митрофорный протеерей Василий Ермаков, который служил в Санкт-Петербурге. Сегодня хотелось бы рассказать про одного священника, которого я знал лично: Отец Анатолий Пахомов, тоже митрофорный протеерей, который, уже будучи в в преклонном возрасте, он 1909 года рождения, будучи в преклонном возрасте, около 90 лет приехал в наш город жить. То есть у него тут, видимо, родственники, что-то еще, какие-то судьба. И вот он, он уже не служил, конечно, 90-летний старец, он приходил в храм, причащался и рассказывал, что он, будучи сыном священника, он еще не был в сане тогда, до войны, у него было прекрасное техническое образование, музыкальное образование, и когда началась война, его, конечно, призвали, но как сын неблагонадежного отца, он служил в Страйбате в Сталинграде. То есть идет война, каждый солдат на счету, и его отзывают с фронта. То есть это нонсенс, даже раненых, легко раненых не забирали, далеко, по крайней мере, подлечили и опять в бой. Здесь человека забрали, так как он сын священника, он уже практически был готов нести службу, его рукоположили священники. И всю последующую жизнь он служил на Украине, на Кавказе. И последнее место его службы было в церкви, имеется в виду службы, было в Средней Азии. Много он не рассказывал, просто говорил, что было, конечно, очень страшно в Сталинграде. Но вот Господь, Господь так управил, что он дожил до глубоких седин и скончался по-моему, в 2002 или 2003 году, похоронен у нас на кладбище. Когда человеку плохо, когда ему очень плохо, он в большинстве случаев идет в храм. Он обращается к Господу, там, к святым, просит помощи. Я думаю, что здесь произошло то же самое. Когда стране стало плохо, то нашлись здравые умы, которые решили немножко изменить свою внутреннюю политику, в том числе по отношению к церкви. В нашей программе новая рубрика. Ее по вашей просьбе мы назвали «Штрихи к портрету современника». В самое ближайшее время мы расскажем вам о священномученике Иоанне Вишневском. До революции он служил в Знаменской церкви Верхнего Тагила, затем в Николаевском храме поселка Верхневинский. Был расстрелян в 18 году. 17 июля 2002 года Иоанн Вишневский прославлен в соборе новомучеников и исповедников России от Екатеринбургской епархии. А сегодня вот такой штрих. Мы обратились к горожанам с вопросом, знают ли они библейские заповеди и что они для них означают. В моем понимании это, это, как, как вам сказать, руководство к нравственному совершенству. И чем человек меньше эти, эти заповеди нарушает, тем, наверное, человечество будет жить намного лучше. Так же, как есть расхожая фраза, которая называется, что красота спасет мир, с которой я лично глубоко не согласен. Потому что красота, она многолика. Красота может быть даже и подлой, и злой, и всякой. А доброту, как ее ни крути, она к доброте. И чем мы добрее будем относиться друг к друг другу, тем вот тогда мы, мы спасем мир. Вот. В первую очередь нужно добрее относиться к друг другу, и тогда все будет нормально. Мне кажется, это просто каждый человек должен понимать для себя, что такое порядочное поведение, замечательное отношение к тем, кто рядом с тобой не обманывает, не, в общем, это порядочный образ жизни. Ну вот у меня, конечно, грех на на душу беру, я их все десять не помню, не убей, не ни не никакого э, действую. Но это, наверное, все-таки самые основные. Чти отца и мать своих. Э, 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 э... Не сотвори себе кумира. Да, вот не сотвори себе кумира, это тоже нужно понимать правильно. Конечно, нужно иметь какие-то идеалы в жизни, но не сотвори себе кумира. Одна из главных заповедей – чти отца и мать свою, свою. Сейчас просто такое время, и отношение, мне кажется, даже к воспитанию детей и внуков другое. И это, на мой взгляд, вот воспитание молодежи – это вот самое главное. Ну, этих десяти заповедей на мой взгляд, достаточно для того, чтобы нравственные основы людей были особенно не убей. Ну, ну, вообще, они все, они все нужны человеку. Но ну, мы, как у как Генри, дороги, которые мы выбираем. Каждый человек выбирает свою дорогу в этой жизни. И, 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 я не знаю, кому-то воздается прямо в этой жизни за все, а кто-то, как, ну, я не знаю, в силу каких обстоятельств, но уходит от от наказания. Но я считаю, что те, кто очень много нагрешил в этой в этой жизни, они прожили далеко не лучшую для себя жизнь. Для себя, потому что есть такое, если ты хочешь. Чтобы к тебе люди хорошо относились а Относись к ним сам, как к себе И тогда будет, так сказать, взаимная связь между людьми Если ты хочешь, чтобы к тебе хорошо относились Относись к, к окружающим, как к себе И все будет нормально Пословная? Да, да. Крещеная? Да В церковь входите? Ну, бывает, хожу и 10 заповедей знаете? Ну, не все, но так примерно. Ну, вот не воровать, не убивать. Не, что там еще? не завидовать, не жадничать. Там еще есть э, не объедаться, по-моему. Нет, там обжорство, типа. Нет? Не то. А как вы понимаете такой вот заповедь «Не сотвори себе кумира»? Как вы понимаете этот заповедь? Потому что человек должен быть индивидуальным, и у него... Не должно быть кумиров, он должен быть таким, какой он есть. И ни под кого не подстраиваться. Библейские заповеди это. Это, как вам сказать, э, философия, которая изложена доступным, хорошим э, и, конечно, литературным языком. Э, это основа основ э, бытия нашего. И жизни каждого человека в отдельности. Если эти заповеди заложены вовремя, сформированы вовремя, такому человеку просто легче живется. Вот для меня это такое восприятие. Это подсказка, это облегчение, это основа, это наша почва под ногами. Здравствуйте, уважаемые телезрители! Сегодня в нашей рубрике «У книжной полки» мы расскажем о э, таком жанре духовной, христианской, православной литературы, о котором мы раньше еще не рассказывали. Мы много и с удовольствием рассказывали о замечательных книжных изданиях для детей, красочных, ярких, привлекательных, интересных, познавательных. Но сегодня наша э, литература, о которой мы будем сегодня говорить, это да, литература для родителей, литература о воспитании. То есть... Совершенно ясно и понятно, что на самотек этот важный процесс пускать нельзя, особенно в сегодняшнее время. И вот в преддверии грядущего дня защиты детей 1 июня, на наступающих школьных летних каникул, которые, безусловно, потребуют очень большого внимания со стороны родителей к своим детям, которые будут предоставлены, в общем-то, сами себе, в основном, к сожалению. Хотя у них есть, безусловно, то о них постоянно заботятся в кавычках, это интернет, телевидение. Если на телевидении какое-то еще присутствует цензура и контроль, то интернет, к сожалению, превратился в такую бесконечно привлекательную, заманчивую и очень опасную ловушку. И чтобы нам не потерять детей, в том числе в сетях интернета, мне хотелось рассказать о некоторых книгах. Сейчас, к счастью для нас, когда Россия уже имеет достаточно такой длительный период, Спокойного религиозного христианского развития появились замечательные авторы и действуют практически христианские психологи, детские психологи, семейные психологи, консультанты, психотерапевты все это словом православное, безусловно. Потому как мы уже говорили раньше, что говорить о православной медицине может быть не совсем верно, потому что не бывает православного бухгалтерского учета, православной физики, но вот о православной Психология, православной педагогике говорить нужно и можно. И вот одна из таких книг авторы, достаточно известные Ирина Медведева и Татьяна Шишова. Книга называется Бомбы в сахарной глазури или технология обмана. Ну и темы, которые, безусловно, опять же, это та же интернет-зависимость и компьютерные игры, реклама, которая направлена на детей и подростков. Тема такие Иностранный язык как психологическое оружие Технология производства наркоманов Как человека превращают в товар Ну и вообще Очень много всего, что безусловно полезно, полезно Современным родителям В продолжение этой темы, здесь вот замечательная книга Достаточно давно я ее вижу На книжных прилавках Чего не знают родители Размышления вчерашней школьницы Вчерашняя школьница, теперь уже Человек с высшим образованием Рассуждает о мифов родительского сознания о том, что мешает родителям строить отношения с детьми именно с точки зрения детей. Ну вот такие мифы у родителей присутствуют. Мой ребенок никогда этого не сделает. Или школа плохому не научит. или замечательно. Детям нравится, значит им это нужно. Мы ходим в храм, потому с нами ничего не может случиться. Ну и последний такой частый миф. Мы тоже много чего видели и ничего выросли. Вот, к сожалению, времена изменились, и не было в наши советские уже далекие годы такого пропаганды растления, разврата, доступной, общедоступной порнографии, которая сейчас просто вот наши дети, не знаю, как они в этом растут и взрослеют, но ничего мы с этим, скорее всего, поделать будет трудно. А какой-то иммунитет для ребенка, какую-то реакцию правильную нужно, конечно, формировать, причем формировать с детства. Вот замечательная книга, называется, допустим, что наш ребенок с характером, называется «Ребенок с характером». Тоже известного очень автора, врача и психолога православного Зорина. «В помощь родителям, мне детские проблемы детского возраста». И здесь много-много тем, которые вам будут интересны и полезны. Ну, и если все-таки вам посчастливилось, у вас ребенок во церковле, но он все-таки в церкви вместе с вами, то тема, которая стоит и встает, и сейчас очень выходит на первые позиции, это тема, чтобы дети не ушли из церкви. Это замечательная книга, здесь сборник целых статей разных наших важных, нужных, полезных авторов, таких как Алексей Ильич Осипов, протерея Алексей Уминский, протерея Максим Козлов, ну и, конечно, православных психологов, педагогов. Эта книга на самом деле о, важной, о важном. Ну и в завершение я хочу сказать, что мы, безусловно, с этой армией рекламщиков, маркетологов, профессиональных бизнесменов на, в шоу-бизнесе, мы, конечно же, проиграем. Проиграем, потому что они профессионалы воздействия на человеческие души, тем более такие неокрепшие души, как детские. И поэтому единственное, и в основном, что остается, это молитва за наших детей. И вот в любом православном магазине вы найдете книги э, для спорника и специальных молитвах о детях. О детях возгласим наши молитвы. Я желаю вам и вашим детям всего доброго, хорошего и помните о главном, о спасении нашей души. Библейская мудрость для духовных тайн, которые выше ведения и которые не ощущают ни телесные чувства, ни человеческий разум, Бог дал нам веру. Преподобный Исаак Сирин.